Здравствуйте, дорогие гости, подписчики моего канала. Меня зовут Оля. И я очень-очень рада приветствовать вас у себя на канале. Сегодня 12 октября. И я хочу начать это видео с того момента, что я буду вам показывать эту работу и вести ее до завершения. Сейчас у меня 4:24 утра. Я очень-очень рада, что глаза мои открылись. Кстати говоря, я отдохнула очень хорошо, спать не хочется. Вчера я не знаю, я, наверное, уснула в 10 часов вечера. Но для меня, в принципе, я уже отдохнула, 8 часов поспала. Отлично, здорово, глаза открылись, и я этому очень рада. Девчонки, я начинаю заканчивать вышивать вот этот прекрасный набор от Лукас, называется «Величие природы». Я вышиваю на гобеленовой сетке, и размер готовой работы будет 47 на 32 сантиметра. Напомню, что в вышивке принимает участие 66 чистых цветов ниток Анкор. И вот такой сюжет у нас должен получиться. И хочу вам показать, что у меня на данный момент на конве, как выглядит моя работа. Вот так, чик. И вот еще такой маленький кусочек по сравнению с тем, что было, мне осталось вышить. На данный момент... Так, нет, не хочу. На данный момент в этой работе у меня уже было 80 вышивальных дней. Сегодня, вот сейчас, как я начну вышивать, это будет 81-й. Так, что случилось? Вот, смотрите, какой у меня прогресс. 94,26%. И осталось вышить всего 8610 стежков. Вышито уже 141 470. Эту работу я начинала вышивать в январе этого года. И вот так, тихо-тихо, как говорит Сусаночка, я вышивала «Величие» целый год. Как вы сами понимаете, вышиваю почти 3 месяца. Да, сегодня пойдет 81-й вышивальный день. Покажу, как выглядят мои органайзеры. Самые любимые, это самые удобные организации для меня ниток в процессе, даже в таких больших. И вот смотрите, как мало ниток у меня уже на органайзерах. Я думаю, что здесь еще парочка ниточек таких, которые уже вообще вышли. Но просто я их еще не убрала. И по цифре, которую я помню последнюю, возможно, уже чуть-чуть больше, там 1-2 цвета, но 37 цветов ниток из 66 у меня уже закончено. Постараюсь поднять потом звук, разговариваю тихо, потому что, естественно, у меня муж спит, дочка дома сегодня не ночует, она у бабушки. Завелся трактор. Так что все, я прощаюсь. И, конечно же, буду стараться делать включения почаще. Ой, скоро у меня будет такой прекрасный финиш. Все, до следующей встречи. Мои дорогие, сегодня 13 октября. Я к вам вообще совсем маленькими продвижениями. Я вышила всего 1300 стежков. Вышивала я наверное, что где-то в этой части, вот этой части, и вот этот скелетик я зашиваю черным цветом. Что вам скажу, у меня включился режим перед финишем. Вот у меня всегда, когда финиш на горизонте,
у меня какой-то стопор. Особенно вот с этой работой, потому что я не хочу ее завершать. Мне кажется, я буду скучать. Честно, я скучаю по Иисусу в терновом венце. Но хочу сказать всем, кто переживает, Иисуса в терновом венце я уже отправила на оформление. Поэтому я думаю, что скоро-скоро мы его с вами увидим. Ну, а вот эту работу, я уже скучаю по вышивке гобеленом. Это у меня второй гобелен, который был в процессе. Первый Иисус в терновом венце. И вот этот. Я думаю, что мне срочно нужно какой-то процесс начинать в технике гобелен, потому что мне нужна эта техника в моих начатых процессах. Такие вот продвижения, то, что получается, нравится мне очень. Осталось вышивать где-то 700, кажется. Но, я говорю, у одних девчонок включается 10-я передача на то, чтобы поскорее закончить финиш, а у меня вот так. Вчера у меня была уйма времени на то, чтобы повышивать, но нет, я не вышивала. И мне самой странно осознавать этот факт, но это так. Также вот прямо сейчас я хочу вам показать вот этих два набора. Это мои очередные претенденты на перенабор. Осенняя гроза. Некоторые девчонки вот не согласны вот с этим, что вот здесь творится. Но мне кажется, что в отшиве будет красиво. И еще один набор осенняя пора. Вот такие наборы, в которых... Давайте с вами откроем вот этот, потому что я буду начинать перенабор. Ой, как же жалко. Вот эти наборы девушка получила и сразу прям с новой почты отправила мне. А здесь такая упаковка, мне так не хочется. Я прошу девочек, что девочки... Аккуратненько я открою. Прошу, что открывайте вы первыми, потому что, ну что же, я буду ваши наборы первые открывать. Этот набор я открываю первые. Ой, как же это сделать все аккуратно, потому что будет открываться, закрываться по 150 раз. Сейчас я вам... Меня интересует просто... Ладно. Как красиво сложены ниточки. Ой, нужно запомнить, чтобы я сложила так же. Сколько цветов? 35. 35 цветов ниток. И здесь какая канва? 16-я. Аида. Ой, смотрите, с этой стороны. Какие красивые оттенки ниток. Вот какая красивая цветовая палитра. Вот такие наборы. Вот схема, посмотрите. 1, 2, 3, 4. 4 листа схемы. И вот именно подобные наборы если я берусь их перенабирать, то я всегда прошу, чтобы мне прислали схему, потому что вот есть вот значок вот этот синий, да, в котором что-то у меня с фокусом, в котором просто нету значка. Вот этот темный, видите, вот этот темный тоже нету символа. Вот голубенький. Я такое очень не люблю, и в некоторых наборах очень сложно вот именно эти дела различить. Давайте сейчас посмотрим, сложно ли здесь будет. Так, розовый. Ну вот, смотрите, это то, о чем я говорю. Так, вот, смотрите, 4 и 6. Они почти неразличимы. Но если делать скан, то вот эти цвета очень-очень сложно будут различаться. Вот смотрите, вот этот розовый, а это вот тоже розовый. Вот так, если смотреть, вот через камеру он прям
Вот этот розовый прям белеет, но... Так. И вот тоже здесь вот этот один. Здесь один синий, вот еще один синий. Ну зачем? Ну поместите, пожалуйста, сюда значочек. Ну вот, буду так, что 35 цветов, 35 минус 2. Здесь вот эти участвуют только в блендах. 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39 цветов. Ну и бэка тоже 4, 8, 10 цветов бэкстича. Сегодня вот я буду начинать перенабирать этот набор. Так что вот такие дела, мои девчонки. Буду стараться в течение дня браться во время, чтобы немножечко отойти от работы, отдохнуть, да, буду браться вышивать. Но, честно говоря, когда начинаю думать, что мне нужно его вышивать, я сразу нахожу себе кучу дел. Что случилось, я не знаю. Тут мне уже пишут девчонки, что Оля, давай, пора, быстро, чтобы это... Ждем уже финиш. А здесь, девчонки, к финишу, ну это рукой подать. Это смехота. Это пару дней и готовая работа. Но нет. Ну ничего. Буду вышивать, буду наслаждаться, никуда себя торопить я не хочу, несмотря на то, что я точно знаю, что как только у меня закончится величие природы, я буду начинать новый процесс, который я долго ждала, но я хочу наслаждаться этим процессом и буду это делать. Простите, что показываю вам не совсем такие огромные продвижения, но я решила делать каждый день включения, просто чтобы рассказывать свои эмоции, что я чувствую, потому что я знаю, уверена, что когда-то через год, возможно, я захочу пересмотреть свое видео, и, это всплывет, эти эмоции будут снова вспоминаться, мои впечатления, поэтому вот так. Ну что ж, все, я сейчас буду заниматься подготовкой к перенабору, вот этому. Сейчас мне предстоит подобрать цвета ниток, сделать скан, подобрать палитру, буду перенабирать, вот чтобы нумерация на планшетках соответствовала в ключе, чтобы была нумерация. Это, я думаю, что в раза два, а то и в 2,5. Так, что это? Вот смотрите. Еще вот эта ниточка, вот 32. Смотрите, сколько и какие короткие нитки. Нет, это вдвое сложено. Все равно короткие. Это вдвое сложено, еще дополнительная пасма. Ну все, друзья, встретимся очень-очень скоро. Друзья, доброе утро. Сегодня 15 октября. Я хочу вам показать, как выглядит моя работа на данный момент. Честно говоря, как-то не очень шустренько продвигается работа. Это все могло бы быть вышито намного быстрее, но нет, я себя заставлять не хочу. Как есть у меня желание вышивать, так и вышиваю. Вчера я вышила всего 1000 с чем-то стежков, и уже так немножечко сегодня повышивала. И вот на данный момент так выглядит работа, на которой осталось вышить 3800 стежков, и в работе осталось всего 25 цветов ниточек. Прекрасно, ведь правда? Я все продолжаю строить этот скелетик, и вот уже в этой части, здесь, где вы видите, вот это все будет зашиваться черным. Здесь на данный момент черным нужно вышить из 3800 2100 стежков. Поэтому в следующий раз, когда я буду
брать эту работу в руки. Я думаю, что нужно будет немножечко вот поработать в этой части, чтобы не оставить вот этих 2100 стежков потом на последний момент и вышивать только черным цветом. Многие у меня спрашивают, что и как. У меня есть одна девочка в Фейсбуке. Привет, если вы меня смотрите. Она из Украины. Она меня каждый день спрашивает, как там твое Иличие, как там твое Иличие. Я ей отчитываюсь, осталось столько-то. Девчонки, так приятно, что вы ждете финиша этой картины. Я тоже его жду. Поэтому вместе с вами будем заканчивать. Будем рассматривать эту прекраснейшую картину. Этот неимоверный шедевр. Также есть у меня новости по Иисусу в терновом венце. Моя работа доехала. Тоже девчонкам, кто из Украины, отправила я ее в Черновцы. Я уже тоже в предвкушении. Это мой такой первый опыт. Скажем так, это вообще третья. Вторая такая серьезная работа, которую я буду оформлять. А первый опыт — это оформление картин вот так дистанционно, но я думаю, что все хорошо у нас получится. Ребята подберут мне хороший вариант оформления. Я уже знаю, какого цвета должен быть багет. У меня еще есть вопросы по паспорту. Слушайте, забыла все. Хотела вам сказать. Бумажечка, которая очерчивается работой. Кстати, вот снимаю вот здесь, вот этой части. Нет, все вышито. Такие светлые оттенки ниток, что кажется, что где-то я что-то пропустила. Нужно будет потом еще раз пересмотреть свою вышивку, чтобы не пропустить никакого стежка. Так что вот такие у меня новости на сегодняшний день. Также у меня новости по шале. Кто не знает, что это за шале, это новинка последняя от Лукас. Не последняя, кстати, уже после этой новинки вышло еще 2 новинки. Это для меня это вот парный сюжет к величию природы. Я сегодня его закончу. У меня осталось перенабрать 2 листа, и потом я думаю, что дня 2, 3 или 4 еще нужно будет потратить время на перепроверку. Это длительный такой процесс. Так что, это не то, что там 2, 3, 4 дня я буду сидеть только перепроверяя шале. Нет. Это когда у меня свежие глаза, когда у меня не замыленные глаза значками, я беру и по чуть-чуть перепроверяю схему. Вот так. Все, друзья, я буду стараться ускоряться с этим процессом отшива, но по-прежнему я не хочу себя заставлять вышивать данный набор. Вот как вышивается, так вышивается. Пусть все идет, как идет. Так что все, до следующего включения. Друзья, всем привет. Сегодня суббота. Какое число? 16 октября. Девчонки, у меня приближается финиш. Сегодня мои глаза открылись в начало 5 утра. И вы знаете, что все. Меня отпустило. Я хочу финиша, я хочу нового старта. Поэтому я вся в предвкушении. Сейчас 11:39, и мне осталось в этой работе на данный момент, вот это вы видите, сейчас 857 стежков. Осталось мне вот эту часть зашить всего-навсего 2 цветами ниток. Если перевести на DMC, то это 310 и 3371, то есть черный и темно-темно-коричневый.
И все. И все, моя работа будет готова. Представляете? Друзья, вот и тот знаменательный момент, когда величие природы закончено. 16 октября, 15:26. Вот и все. %. Все готово. Вот этот. Я что-то так увлеклась, что даже не сняла вам последние кадры, как я заканчиваю вышивать данный набор. Но вот буквально пару секунд назад я сделала последние стежки на своем величии природы. Ну что ж, я поздравляю себя с такой прекрасной работой, которая у меня готова. И это третий сюжет, который я вышила в этом году. Или третья картина из больших. Так что поздравляю, никаких оваций и чего-то мне не хочется. Это просто такое тихое спокойствие, тихая радость. И я очень довольна, что эта красивая работа будет у меня. Она уже у меня есть. Так что все. Я ее откладываю в стороночку. Не знаю, буду я сегодня ее стирать и все остальное, но вот мои органайзеры. Где-то еще один. Мне нравится, когда с завершением работы у меня вот пустые органайзеры, и я понимаю, что вот органайзеры подобного типа, просто деревянные, это самая лучшая организация процесса для меня. Ура! И вот еще остался один черный цвет, которым я вышивала последним. Друзья, наконец-то я готова показать вам свою готовую работу «Величие природы». Хочу еще раз напомнить, что это за набор, кто, возможно, не знаком с этим. Это набор от Lucas в гобеленовой технике G604 и заявленный размер 47 на 32 сантиметра. При вышивке данной картины принимало участие 66 цветов ниточек Анкор и вышивалась на гобеленовой сетке тоже от Анкор. Набор называется «Величие природы». Давайте я вам еще расскажу некоторые технические характеристики. Это в крестиках размер 320 на 469. И эта работа у меня вышивалась 85 вышивальных дней. Начинала я «Величие природы» этой зимой, в январе. И вот 17 октября в 4:30 дня я закончила вышивать эту прекраснейшую картину, которую сейчас вы будете наблюдать и видеть перед своими глазами. Что я скажу в первую очередь? Постараюсь вспомнить все комментарии, которые мне писали и в процессе отшива, и под какими-то в Инстаграме или в соцсетях. Друзья, этой работы бояться вообще не нужно. Это несложный набор. Это несложный процесс, который требует каких-то очень сильно больших усилий в процессе того, что это очень сложно вышивать. Нет. Поэтому, кому нравится этот дизайн, девчонки, но вас останавливает сложность,
Ничего сложного здесь нет. Данная картина вышивается очень интересно, очень так просто, я бы сказала. Да, есть такие места, где нужно заморочиться, где нужно потрудиться, но это, в принципе, в каждой вышивке. Есть такие места, где немножко чаще меняются ниточки, нужно сменять ниточку. А в общем, нет, вообще не сложно. Конечно же, я выбирала этот набор в гобеленовой технике, потому что, во-первых, я люблю эту основу, ну и на гобелене 47 на 32, такой достаточно хороший размерчик, и в принципе меня этот размер устраивает. Плюс, если еще когда-то Оля соизволит оформить, то это будет такая достаточно хорошая, красивая картина, которая достойна восхищений, оваций, аплодисментов и многое другое. Вышивалось этот набор вышивался на гобеленовой сетке, но у меня вот эта гобеленовая сетка, с которой сходит разметка. Девчонки, разметка сошла, но это получается просто тряпочка. Та гобеленовая сетка, которую вкладывали раньше, и с нее не смывалась разметка, то когда опускаешь в воду вышивку, она становится тряпочкой, но потом, когда отглаживаешь работу, она становится такой прям плотненькой. А это просто вот тряпочка тряпочкой. Вот она такая. Ну, в принципе, это меня не смущает. Картину вообще-то не портит. Немного у меня эту картину повело. Я скажу так, не очень сильно я старалась ее вытянуть, ну старалась. И такой вот результат. Сейчас я вам расскажу немного о впечатлениях, как эта работа мне вышивалась. И именно это будут мои впечатления, потому что я вышивала эту работу вот так вот в повороте. И начинала, вот шла вниз и вот полностью поднималась вверх. Я вышивала ее прям не то что рядами, а какими-то участками, которые выбирала сама же работа. Я всегда так говорю, что каждая работа диктует, как ей вышиваться. И вот с этого места я вот шла так сюда, сюда, сюда. И я заканчивала вот этот угол. Что сказать по этой вышивке? Вот горы и вот где вот светлые участки вот эти ниток мне вышивать не очень понравилось, потому что сама основа, да, такая бежевенькая, и вот здесь видите, вот этот цвет ниточки и вот эта основа почти они сливаются. И когда вышиваешь, особенно в вечернее время, ну, ты вышиваешь, все нормально, но лично мне не понравилось. Я любительница повышивать деревья, даже если нужно будет часто сменять ниточку. Я вот люблю зелень. И посмотрите, как реалистично выглядит вот эти сосны, вот это место, где проглядывают корни, вот этот какое-то озерцо или речушка, какие здесь отцветы, блики, вот это поваленное дерево, девчонки. Оно как бы вот, когда мы вышиваем, и все это вот оно у нас перед глазами, то это одно. Когда чуть-чуть отходишь, ну все мы понимаем, потому что все мы вышивальщицы, это просто красота невероятная. Вот здесь видите, как идет вот тень вот этого ствола деревца. Вот просто хоп, и все, и тень. И вот здесь, вот это место тоже, где часть там лесочка, и вот здесь тоже
хорошо так прорисованы, или упавшие сосенки, или часть корней. Вот это деревце. Ну, у меня, знаете, в этой работе вот все серые, светло-серые, там голубые, но это не самые мои любимые, но вот это деревце, вот эти кустики, они так красиво выглядят, ну прям как такие маленькие-маленькие пушистики. И вот здесь вот как проработана схема именно в бликах в воде от елочек. Ой, девчонки, что я вам рассказываю? Это нужно... Вы сами видите, что это очень и очень красиво. И 66 ниточками передать вот это все, это респект и уважуха Лукас, ихним дизайнерам. И я вообще очень-очень благодарна им за эту разработку. Постоянно в процессе отшива я говорила, что это невероятно красивая работа. И я, знаете, я вышивальщица не из тех, кто смотрит продвижение по вышивке у кого-то другого и самому не хочется. Нет, я наоборот люблю смотреть и слушать вот именно впечатления той вышивальщицы, которая вышивает данную картину. Здесь мои впечатления и здесь наши впечатления могут вообще отличаться. Кому-то вот эти горы это будет просто легкотня, раз и побежал. Ну вот этот участок я, когда вышивала, и мне было хорошо, что я вышивала вот так рядами, да, вот чуток вышиваю вот здесь, я опускаюсь, и все. Здесь я уже расслабляюсь, здесь мои любимые зеленые оттенки ниток, здесь темно-коричневые, какая-то другая. И потом снова когда шла, и вот эти моменты меня... Ну, здесь просто я понимала, что все, Оля, возьмись. Тебе нужно это вышить, потому что все равно это будет очень красиво. И это на вышивке, девчонки, реально, ну очень красиво. Каждый вот изгиб этой горы. Мне кажется, что даже на камеру вот эта работа красивее выглядит. Не знаю. Как-то вот сейчас смотрю в камеру, ну так красиво. И вот эти маленькие такие оленятки. И красиво проработаны вот эти сухие такие кустики, деревца, как это? Маленькие деревья. Очень, ну, у меня к этой работе претензий, замечаний вообще нет. Еще хочу вам показать остатки ниток. Девчонки, ниток осталось очень много. Смотря из того, что было и что осталось, это много, очень много. И вот я хочу на некоторых примерах привести. Вот смотрите, вот здесь нет намотки. Это вторая намотка этого же цвета. Из этой намотки я взяла прям совсем немножечко. Вот этот цвет, видите? Одна намотка ушла, одна осталась. Черный. Вот одна намотка даже чуть осталась, и вот еще сколько, целая намотка осталась. Вот, ну просто здесь. А вот здесь тоже вот, видите, две намоточки вот этих ниток, и тоже они вот остались. Так что ниток Лукас вообще не пожалел. Ну, я не знаю, девчонки, что еще сказать, как еще петь дифирамбы. Но одно прошу, что, девчонки, кому нравится этот набор, но у вас есть какой-то такой страх, нет, бояться этой работы не нужно. Это не сложная работа. Просто кропотливо, просто долго, да, потому что в этой работе 150 тысяч 80 крестиков. Как бы многовато, друзья, но реально вышить, и будет невероятно красивый сюжет. Хочу поблагодарить всем, кто наблюдал за процессом вышивки данной картины, кто комментировал, кто подбадривал, кто говорил: давай, не ленись. Девчонки, я вам
Благодарна от всего сердца, возможно, и мальчишки смотрят. Я всем благодарна. Благодарна каждому, потому что, знаете, когда те девчонки, которые снимают видео, очень приятно, когда есть обратная связь, когда просто 2 слова. Иногда бывают такие моменты, да, или жизненные какие-то обстоятельства, или что-то так кто-то подпортил под видео в комментариях настроение. Но ваших несколько слов, да, таких приятных, они дают заряд энергии, дают желание снова вышивать и снова снимать. Поэтому я очень вас прошу, кто смотрит видео других девочек, комментируйте. Это так приятно. Это просто не то, что мы там ждем, чтобы нас комментировали. Это наша поддержка. Это в какой-то мере ваша реакция на то, что мы делаем, на то, что мы снимаем, на то, что мы показываем. Мы не идеальны, и я особенно не идеальная, но это очень приятно. Я благодарю всем, кто меня поддерживал за все это время. И так подумать, 85 вышивальных дней – это не так уж и много, да? Но зато какая красота нереальная получается. Любуюсь, она еще будет долго, эта работа вот так лежать, я как-то буду проходить мимо, любоваться, очень нравится наглаживать ее. Ой, я не знаю, ну просто восторг. Так что, девчонки, не бойтесь вышивать данный набор. Берите, вышивайте, любуйтесь, наслаждайтесь процессом отшива. И кто еще в процессе вышивки данного набора, девчонки, вам не расслабляться. Посмотрите, что реально, насколько красиво это будет. Так что берите ваши вышивки с величием и вышивайте, потому что это нереально красиво, нереально. Я буду с вами прощаться. Сейчас, конечно же, под музычку я вам вставлю слайд-шоу и, возможно, кусочки видео с фотографиями по этому процессу, чтобы вы смогли просматривать детали. Я вам еще раз благодарю. И встретимся, конечно же, в следующем видео. Всех целую. Пока-пока.